Мелкая философия на глубоких местах. Превращусь не в Толстого, так в Толстого. Ем, пишу, от жары балда. Кто над морем не философствовал? Вода. Вчера океан был злой, как черт. Сегодня смиренней голубицы на яйцах. Какая разница? Все течет. Все меняется. Есть у воды своя пора, часы прилива, часы отлива, а у стеклова вода не сходила с пера. Несправедливо. Дохлая рыбка плывет одна, висят плавнички, как подбитые крылышки. Плывет недели, и нет ей ни дна, ни покрышки. Навстречу медленнее, чем тело тюленя, пароход из Мексики, а мы туда. Иначе и нельзя, разделение труда. Это кит, говорят, возможно и так. Вроде рыбьего бедного обхвата в три. Только у Демьяна усы наружу, а у кита внутри. Годы чайки вылетят в ряд и в воду брюшко рыбешкой пичкать. Скрылись чайки, в сущности говоря, где птички? Я родился, рос, кормили соскою, жил, работал, стал староват. Вот и жизнь пройдет, как прошли азорские острова.